Добрый день. Мы продолжаем цикл передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня мы находимся в этом прекрасном месте, ресторане, кафе, которое называется «Ля Ферм». И у нас в гостях, в относительных гостях, находится генеральный директор и владелец аптечной сети Самсон Фарма Самсон Сагаян. Почему в относительных гостях? Потому что и этот ресторан и кафе, и некоторые другие бизнесы, о которых мы сегодня, возможно, поговорим, также находятся в собственности, в ведении Самсона. Добрый день. Спасибо. Добрый вечер. С нами также ведущий журналист газеты «Фармацевтический вестник» Полина Звездина. Самсон, ну вот у нас такой формат свободный этой передачи, он дружеский. В ходе самой передачи мы пытаемся приоткрыть некоторые вопросы, обсудить, которые вам кажутся наиболее приоритетными, которые индустрия фармацевтическая может считать важными и интересными. И в достаточно вольном режиме, так сказать, мы обсуждаем разные вопросы. И вот для такого разогрева некого наш традиционный вопрос – это вот этот год текущий, 2015, та часть, которая прошла, и та часть, которая ожидается. Что самого важного, вы считаете, произошло у вас в бизнесе или вообще в вопросах здравоохранения и лекарственного обеспечения? И что самого важного, приоритетного вы ожидаете от оставшейся части 2015 года? Ну, 2015 год достаточно успешный для нашей компании. Он характеризовался бурным развитием, то есть компании 22 года. До сих пор у нас не было столь бурного развития и стремительного открытия аптек. То есть практически меньше, чем за год мы удвоили сеть вдвое. Это первое. Откуда такие предпосылки? Значит, разгоревшийся кризис на финансовом рынке, значит, не обошел и фармрынок. Одновременно для нас кризис явил собой новые возможности. Наши аптеки и наш формат очень востребован у покупателей. И идя навстречу покупателям их пожеланиям, мы решили расширить бизнес, освоить новую географию в Москве. И на сегодняшний день это 51 аптека в Москве. 51. Вот. Характеризуя рынок в целом, я хочу сказать, что идет большая консолидация, это укрупнение участников рынка. С рынка уходят одиночные участники, которые не выдержали конкуренции, которые не тянут аренду сегодня, коммерческую составляющую. Я думаю, что этот процесс будет дальше продолжаться. Говоря о наших планах, в планах до конца года увеличить сеть до 60 аптек. То есть еще 9 аптек мы в этом году откроем. Говорить, если о стратегии сети, то в ближайшие 2-3 года мы хотим довести сеть до 100 аптек. До 100 аптек. А вот разные же форматы есть увеличения, собственно говоря, органические, приобретения. Как удалось за такой короткий период времени удвоить количество аптек? Вы кого-то купили? Нет, или это все органический рост. В основном мы открывались в новых районах Москвы. У нас очень много концентрация аптек большая в центре, но тем не менее мы в центре открыли аптеки. Сейчас еще новое открытие на Кутузовском. То есть все аптеки – это новые адреса, новая география Москвы. Мы не предпочитаем формулу поглощения, открытия на старых адресах, каких-то там, где существовали аптеки, хотя такие исключения тоже есть. Это не покупка, это аренда освобожденных помещений, хотя я эту работу не очень люблю. Некоторое время мы теряем на реабилитацию этих адресов, то есть уже есть некое реноме, есть отрицательный опыт работы. Ну, вот на... Проклятое место, намоленное место? Нет, не проклятое, нет. Например, значит, арендовав помещение на университете, мы начинали с, так скажем, с места, оборот которого аптеки в этом месте был 2 миллиона. Сегодня за 2 с небольшим года оборот доведен до 25 миллионов в месяц. А вот кризис время возможностей, здесь некое заложенное такое противоречие с точки зрения некоторых. Ну вот конкретно возможность в чем? Упала аренда? Доступна стала аренда, больше стало профессиональных специалистов.
Плюс новые возможности. Производители обратились с возможностью заключения прямых выгодных контрактов. Дистрибьюторы не ухудшили нам условия, и мы сохранили все прежние условия. Плюс население стало более, так скажем, может быть, придирчивым и более избирателем в отношении аптек. То есть доверие к аптекам традиционного, закрытого типа, доверие к аптекам, где большой ассортимент и доступные цены, оно еще больше. Тут сразу хотелось бы уточнить, во-первых, сколько, по вашему мнению, реально позволяют экономить именно прямые контракты с производителем? Значит, на сегодняшний день у нас больше 20 прямых контрактов. На момент, когда были сильные валютные колебания и кризис был в разгаре, это январь-февраль месяц, некоторые контракты давали нам экономию от 8 до 15%. Сейчас эта разница, конечно, снивелирована, потому что цены вернулись на исходные позиции, но тем не менее все прямые контракты в нашем активе, и мы будем пользоваться и возможностями дистрибьюторских отношений, и прямыми контрактами. Это наш, так скажем, запас прочности, который мы для себя определили, заложили, потому что... А спад какой-то был все-таки в начале года? Был спад в январе, потому что декабрь был совершенно сумасшедшим, мы его закончили плюс 70% к декабрю 2014 года. Естественно, наступил месяц расплаты, покупатели до середины февраля где-то было такое очень совершенно спокойное время, к чему вообще не были готовы, но тем не менее. В феврале все это восстановилось, в марте у нас подъем, даже сейчас в летние месяцы у нас плюс 23-25% по разным категориям к показателям прошлого года. Вас с завидной регулярностью кому-нибудь продают, да? Да. Либо говорят, что вы, собственно говоря, собираетесь кому-нибудь продать свою сеть, либо просто на вас есть покупатели. Во-первых, выходят ли к вам с рынка действительно с такими предложениями какие-либо сети? А во-вторых, есть ли у вас действительно желание когда-либо вообще продать Samsung Pharma? Вы знаете, хотел бы использовать сегодняшнюю нашу съемку и рассказать об этом более подробно, наверное, потому что эти слухи регулярны, эти слухи с такой завидным постоянством. Сначала они смешили, потом они нервировали, теперь мы совершенно спокойно к этому относимся. Это, прежде всего, наверное, признак нашей стабильности, признак нашего интереса к нашему бренду, к нашему имени, к нашим аптекам. Не скрою, 2 года назад, в декабре месяце, были представители одной крупной уважаемой аптечной сети, это акционеры, владельцы, которые предложили эту сделку, даже называли стоимость, которая якобы мной на рынке озвучивалась. На самом деле мыслей официальных, высказанных мной решений нет. Есть вопросы, когда ты действительно устаешь от рутинного ведения ежедневного бизнеса. Ну, вы же понимаете, 22 года одно и то же. И ты можешь в компании близких друзей на отдыхе сказать, что все надоело, надо что-то делать, продавать. И вот эта мысль быстренько подхватывается. Фарма, и рынок... большая семья. Поэтому мы все, несмотря на нашу конкуренцию, мы все общаемся, дружить не получается, времени нет физического. Но тем не менее у нас хорошие, дружеские, партнерские, профессиональные отношения. И вот эти мысли иногда транслируются в то, что я хотел бы продать сеть. На самом деле планов таких нет. Есть обращение крупных инвестиционных игроков, есть обращение официально из аудиторских компаний, что у них есть партнер, клиент, который заинтересован в приобретении крупной локальной московской аптечной сети, и в том числе рассматривать нашу. Но я отвечаю, как правило, отказом, поэтому я к этому отношусь сегодня с юмором, с улыбкой. А 2 года назад какая это была сумма? Уже можно рассказать, я того много времени прошло. Не могу назвать, нет. Ну, а сами, может быть, вы какую-то большую сеть купите? Нет, вы знаете, повторюсь, что наш формат уникален, очень сложно восстанавливать, нам проще открыть на новом, так скажем, чистом месте, нежели восстанавливать. И потом, что мы покупаем? Бренд, так наш бренд, один из самых сильных. Помещение в аренде, оборудование, нам придется его заменять. Товарные запасы, мы закупаем медикаменты, наверное, по одним из самых привлекательных цен. Что мы приобретаем в итоге? Поэтому нам это неинтересно совершенно. Да. Ну, а вот как раз о формате, в продолжении разговора формата, когда-то, в давние времена,
Самсон считался на рынке и среди друзей конкурентов, в общем, сетью дискаунтером, да, то есть сеть, которая организована вокруг быстрого оборота достаточно дешевых лекарственных средств с относительно невысоким уровнем как сервиса, так и антуража, так скажем, все услуги. Сейчас вот как бы вы свой формат описали? Вы знаете, мы создали формат аптек доступных справедливых цен для различных слоев населения. Это не аптеки премиум, естественно, хотя у нас есть и такой формат. Это не аптеки жесткого дискаунтера, потому что у нас нет признаков, которые характеризуют жесткий дискаунт. Да, это ограниченный перечень препаратов на маленьких площадях с ограниченным там, совершенно условиями сервиса и так далее. А можно сразу маленькую вставочку? А вообще есть в России жесткий дискаунтер? Вот сразу. В моем понятии на сегодняшний день нет. Потому что, как правило, почему? Потому что экономические условия не позволяют быть сегодня в Москве точно быть жестким дискаунтером. Ни аренда, ни уровень зарплат, уровень налогов, нет упрощенной системы налогообложения не позволяют быть рентабельной аптеке, которая якобы себя позиционирует жестким дискаунтером. В любом случае, ограниченный ассортимент, на который установлены минимальные наценки, там типа 5-10%, разбавляется ассортиментом со средними ценами, лечебной косметикой, наценка на которую составляет не меньше 25%. Это уже не дискаунтер. Да. И это не ваш формат, да? Это не наш формат. А вы под одним брендом, вот вы сказали, что у вас разноуровневая, у нас, вы знаете, это несколько разное представление покупателям наших возможностей. Это даже не разные форматы. Да, у нас есть Новинский бульвар, это центр Москвы, исторический центр. Это здание, в котором оно все в таких мемориальных табличках. Там рядом американское посольство напротив, рядом главная, так скажем, экономическая улица Москвы, Тверская, недалеко Красная площадь. Поэтому это район элитный. Мы, естественно, создавали элитную аптеку. Значит, там висит люстра из муранского стекла, там стоит робот, который стоит несколько сот тысяч евро. Мы старались показать населению и познакомить москвичей и туристов, какие еще бывают аптеки, как это первое знакомство с нашим брендом через вот такое представление о нашей современной аптеке. А наценка там выше, чем? Нет, у нас единая наценка во всех аптеках. То есть формат все-таки один, да, как таковой, да? Да, у нас единая наценки. Единственное, что у нас бывает, что в некоторых аптеках более ранние партии, они продаются и закупаются новые закупки, и могут разниться розница, но это несколько процентов. Поскольку мы уже сегодня затронули тему будущего, хотелось бы подойти к этому еще со стороны интернет-продажи лекарств. Вы вообще следите за этими инициативами и какой точки зрения сами придерживаетесь? Как, по вашему мнению, должна вообще функционировать интернет-продажа лекарств? Должна ли она вообще быть в прямом смысле этого слова? Знаете, некоторое время назад, да, я входил в такую, так скажем, общественную комиссию, которая изучала этот вопрос. Писали, наверное, даже документ? Да. Нет, я не писал, я участвовал как эксперт от фармрынка. Значит, на мой взгляд, это востребованная современная услуга, это нормально, в нормальном обществе, везде она за рубежом есть. Я считаю, что и в России тоже не исключение, как современная развитая страна, этот сервис должен быть представлен. Другое дело, что мое мнение, что это не услуга, которая будет доступна всем аптекам, это услуга, которая должна быть доступна услуга профессионалам, отобранным специальной комиссией, наверное, участникам рынка, которые, наверное, заслужили своей работой, своим брендом право на интернет-доставку. То есть такая отдельная подлицензия? Ну, не отдельная подлицензия, это выбор профессионального сообщества, которое знает этот бренд, которое может доверить такую социально важную функцию, как доставка лекарств. Может быть, какие-то аккредитации вести, сертификации специалистов, потому что сегодня доставляют все, кому не лень. Мы, может быть, одна из немногих, которая никогда этого не делала, потому что нарушение закона. И я считаю, что все-таки право за профессиональным фарм-сообществом, это нужно реализовывать обязательно, но делать это цивилизованно и дать эту услугу, возможность этой услуги
Да, еще такое уточнение. Просто многие сейчас считают, что надо реализовывать, но делать для каждой отдельной аптеки интернет-магазины, а не для одной общей сети, скажем так, интернет-магазин. Вот вам как кажется это, да, ФАС предлагает, вам как кажется это вообще реально было бы вот подобного формата реализации? Я думаю, что нет, не совсем так. Нужно ввести определенные ограничения, чтобы определенные единичные игроки, которые существуют несколько лет, которые не очень добросовестно работают, чтобы был полный контроль, где закупаются медикаменты, каким образом они хранятся, каким образом они транспортируются, осуществляют ли все эти функции специалист, аккредитованный и сертифицированный, и чтобы было действительно такое право. Дать это, вот, сделать это повсеместно, сделать это доступной услугой, это будет неправильно. Это будет повторение того же опыта, только, так скажем, санкционированное и установлено законом. Самсон, а вот, ну, как бы некоторое время назад, пару лет, тройку лет, все-таки вы были некой такой не очень общающейся фигурой. Сейчас в последнее время вы гораздо более открыты, но всегда и в те времена у вас были достаточно хорошие отношения как с разного рода профессиональными ассоциациями, так и с регуляторами, администраторами этого рынка. Вот, ну, как бы в чем секрет? Как удается эти отношения вот так построить, чтобы они были и оставались хорошими достаточно протяженное время? Могу сказать, да. Вы знаете, не всегда было так. Мы, наверное, одна из самых проверяемых сетей. Это и жалобы покупателей, которые, это мы так чувствуем, что это не просто жалобы, это и регулярные проверки, если вот, допустим, идут рейдовые проверки по ценам прокурорские, или были недавно проверки по БАДам для мужчин, да. Samsung Pharma непременный участник этих проверок. Это независимо от нас, хорошие у нас отношения с регуляторами или нет. Но тем не менее, сами же регуляторы в ходе проверок нам высказывают, что вы аптечная сеть, в которой порядок. И высшим доверием для нас является то, что эти регуляторы приходят и покупают у нас, то есть лекарства в аптеках. То есть это высшая степень доверия, что они свое здоровье своих близких могут доверить нам. К нам приходят провизоры-фармацевты, которые на мой вопрос, я спрашиваю, почему пришли в Samsung Pharma устраиваться? Их ответ, потому что мы знаем, что у вас порядок. Поэтому вот то, что мы имеем сегодня уважение, и то, что мы имеем в виду такую, так скажем, ну, как вы говорите, любовь регуляторов, это заслуженно годами профессиональный ежедневный труд. И мой призыв моим коллегам, они знают об этом, что мы должны быть 24 часа готовы к любой проверке. Понятно. На самом деле так и есть. Поэтому долгие годы работы и чистой, и прозрачной. Наверное, поэтому. Самсон, вы сейчас упомянули закупку БАДов. Я знаю, о чем вы говорите. Да. Это вот после той самой проверки НПО БАД и СПФО. Скажите, а вам Роспотребнадзор как-то отчитался о результатах этой закупки? Вы знаете, да, как бы мы знаем об этом устно, что ответ такой, что в России не существует валидированной методики, которая позволяет определить наличие лекарственных веществ в биологических добавках. Вот так, да? Да. То есть вам на какие-то конкретные бренды никто не показал пальцем и не сказал, что вот их не покупать? Нет, конечно, нет. Расскажу больше. Когда ходило такое письмо одним фармацевтическим профессиональным сообществом ассоциации, мы, естественно, отреагировали, потому что я врач, я понимаю, что если сделаны анализы, то это не пустой звук. Мы эти все партии этих товаров, которые у нас были в аптеках, откатили в карантинную зону. На момент проверки Роспотребнадзора все это находилось в карантинной зоне. Мы не продали ни одну упаковку ни до проверки, ни после, пока не получили официального заключения. И все партии, которые как бы вызывали сомнения, они до сих пор не в продаже. Все, что разрешено, теперь поступило в продажу и продается. Мы имели претензии со стороны наших производителей, которые производят, что мы дискредитируем, и что мы как мы осмелились и так далее. Поэтому, к сожалению, моя честная позиция как ответственного человека, который отвечает за качество лекарственных препаратов и БАДов, реализующих сетью, вот такая принципиальная позиция, она не всем нравится. Мы единственная аптечная сеть, которая не продавала с момента появления
Этого письма. Все-таки, если это спросить, вот большая часть тех препаратов, которые проверили, все-таки вышло в продажу, нормально с ней все? Вот хочется- Нормально. Нормально, да? да. Мгм. А вот продолжая тему взаимоотношений с внешним миром и его влияние на вас, и на вашу сеть, и ваше влияние, мы уже сказали, что, в принципе, кризис — это в некоторой степени и возможность, там, особенно для определенных игроков, и вы в их числе, когда стагнация или падение стоимости аренды позволяет быстрее открываться органически, когда условия дистрибьюторов там, для надежных сетей, они более привлекательные становятся. А вот другой аспект, который часто является тормозом для быстрого развития, это стоимость денег. Да? То есть это вот кредиты, банковские кредиты, не товарные, а, собственно говоря, непосредственно денежные. Вообще вы привлекаете их для развития или как оборотный капитал там, для того, чтобы рассчитаться со своими поставщиками в определенный момент, пока еще ваши собственные наличные, так сказать, не пришли. Как вот вы оцениваете ситуацию на финансовом рынке и доступности кредитов для внешних сетей? Говоря, да, о кредитах, могу сказать следующее, что действительно в силу нашего большого развития мы привлекали большой кредит от Сбербанка. Значит, в конце 2014 года мы и рассчитались, но сейчас в лето достаточно сложно, потому что это традиционно, значит, падение, спад, и мы привлекли небольшой кредит, ставка 15,1. То есть после кризиса, конечно, ставки были 27, 28 и так далее. Сейчас все вернулось относительно на докризисный, значит, уровень, и деньги стали доступнее. В силу того, что мы развиваемся дальше, мы сейчас говорим о других формах. Это, значит, возможен овердрафт, тоже одного из крупного банка, с которым мы работаем. Возможно, кредитная линия с осени будет там открыта. Мы пока в процессе решения. То есть доступно, у нас хорошая финансовая история, То есть, поэтому для вас ситуация проблем с этим нет. нормализовалась, и Да. деньги доступны? Я, кажется, знаю ответ на этот вопрос, но все же, какой из существующих бизнесов является локомотивом, скажем так? ну, конечно, И, может быть, вообще перечислить все Да, да, какие у вас есть материнская бизнесы? компания, это, конечно, Samsung Pharma. Это 96% оборота группы компаний. Сегодня в группу компаний Samsung входит вот непосредственно кафе, где мы сегодня сидим, кафе Ля Ферм. Бизнес построен на 50% блюд, это блюда из цесарки. Цесарку мы выращиваем сами на нашей ферме, значит, Samsung ферма, которая находится в Калужской области. Поголовье цесарок сегодня 40 тысяч штук. Это единственная компания, которая производит в промышленных количествах цесарку и французского желтого цыпленка. Кроме того, у нас есть цветочный бизнес. Это цветочный дом в Москве на Тверском бульваре. Бизнесу 5 лет. Также мы уверенно чувствуем себя на рынке. Несмотря на то, что это один магазин, он рентабельный, прибыльный. На мой взгляд, самый прибыльный бизнес из группы компаний. Потому что, да, наценка, естественно, она совершенно другая, нежели в аптечном бизнесе или в питании. Вот, у нас есть наш медицинский центр Samsung Med, он находится на Остоженке, он небольшой, это медицинский центр, наша лояльность нашим постоянным покупателям, которые являются владельцами дисконтной карты Samsung Pharma, они имеют доступ к медицинским услугам по доступным ценам со скидкой. То есть наши покупатели одновременно, так скажем, члены закрытого клуба, у них есть доступ к цветам, нашим букетам, к нашим медицинским услугам, наше кафе, покупают нашу цесарку. Вот. Также в группу компаний входит благотворительный фонд Samsung, который помогает больным детям. Мы собираем деньги непосредственно как в аптеках, это частные пожертвования. Я в этом участвую также и пожертвования наших партнеров. А до появления цветочного бизнеса какие еще были, другие какие-то были пробы, скажем так, других бизнесов помимо аптеки? Вы знаете, Неудачные, например, были? Да. Неудачные, есть не скажу неудачные, это волю времени. У нас есть пансионат на берегу Азовского моря. Это такая эмоциональная покупка за совершенно адекватные деньги. Бывший пансионат завода «Азовсталь», он был выставлен на продажу.
Я там очень часто в Мариуполе отдыхал, и вот приобрел этот пансионат. Это 4,5 гектара земли на берегу Азовского моря. Это одно из самых полезных и древних вообще морей. Вода практически целебная, потому что это такой ионный состав брома и йода, плюс уникальный микроклимат, который там создан. Это, значит, степной воздух там, который приравнен как к курорту Мисхора, плюс лечебные иловые грязи, которые приравнены к курортным. Поэтому место уникальное и с большим потенциалом. К сожалению, ввиду событий, которые там сейчас происходят, все заморожено и не работает. А так мы 3 сезона проработали. У вас довольно жесткая корпоративная культура. Иногда какие-то, скажем так, отсвечивает это как-то в интернете, иногда что-то пишут бывшие сотрудники и так далее. Почему вы пришли вообще, да, к такому ведению бизнеса? Какие вам кажутся в этом плюсы? И есть ли в этом все-таки минус? Вы знаете, очень ответственный бизнес, и цена каждой ошибки, она может стоить больших репутационных потерь и вплоть до каких-то очень серьезных проблем для компании. Потому что, когда меня спрашивают, почему не открываетесь в регионах, я понимаю, что настолько управляем бизнес сегодня в Москве и настолько он локальный, что любые ошибки или любые какие-то недочеты в регионе могут быть совершенно катастрофического значения. Но элементарно, в аптеке в Твери наш провизор отпустил препарат Липонекс без рецепта, допустим, условно. Все, это смерть просто бренда, потому что если это простится кому-то из участников рынка, Самсон это не простят никогда. Поэтому мы к себе с большим таким пристрастием и с большой ответственностью относимся к нашим поступкам. Поэтому бизнес не может быть неконтролируем. Это наше имя, это наш бренд. Мы не выбираем людей там, по сумасшедшим профессиональным качествам. Мы ищем единомышленников. И вот этих единомышленников вовлекаем в нашу, так скажем, армию, которая служит во имя здоровья людей. То есть именно армия. Поэтому, да, это армия, действительно. Мы, наверное, так фармацевтический спецназ можно назвать, потому что то, что делает Samsung Pharma, пока на рынке не повторил никто. Лучшие показатели оборота, самые большие показатели выручки на квадратный метр и так далее. Показатели по некоторым производителям, нам говорят производители, честно признают, что по некоторым показателям у нас 50% московского рынка, по некоторым 25%, по некоторым 30%, хотя у нас всего 51 аптека. Что нет никаких регионов, которым вы могли бы довериться? К сожалению, нет. Все дистанционные формы управления, они не могут быть эффективны, потому что ежедневно мы вносим коррективы в бизнес-процессы, мы пишем новые модели, мы стратегию пересматриваем каждый, может быть, месяц. Партнерские программы тоже не допускали, Я да? не могу доверить свое имя. Вы знаете, старинно называли бизнес своим именем и придавали этому ответственность, большое значение. Поэтому я не могу доверить свое имя людям, которых я мало знаю. Спасибо большое, Самсон. Я напомню, что сегодня наша передача у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник» находилась в этом прекрасном кафе, ресторане «Ля Ферм». И в гостях у нас был генеральный директор и владелец аптечной сети Samsung Pharma Самсон Сыгаян. Спасибо большое. Спасибо большое. Всего хорошего. Увидимся в следующий раз. Спасибо, до свидания.